В общем, друзья, ГРМ перебрали. 4 шестерни коленвала меняли. Вроде, короче, по ГРМу все четко, но претензий быть не может. Что-то периодически есть. Замок зажигания. Подаем прямой плюс на катушку. Вроде все замечательно. Сейчас заглушу. Короче, вроде все более или менее. Друзья, такой вопрос, как вы думаете, все-таки делать его на 12 вольт, потому что 6 вольт это у нас сегодня печаль. Это не особо не повороты, сейчас куча будет приколов. 6-вольтовое реле. Да и в принципе нам нужен кататься, мы ж с него не делаем какой-то оригинал. Это уже второй, если будем делать, то будем делать в оригинале. Ну, по крайней мере, по вот этим всем моментам, чтобы не пилять абсолютно новый мотор. Пишите свое мнение. 12 или оставлять 6 вольт.